Это видео о моей сигнализации протечки воды, какие она претерпела изменения за этот год эксплуатации. Сегодня она опять меня выручила в очередной раз. Подвела гибкая подводка на бачок унитаза. Но потом был своевременно остановлен. Так вот, значит, со временем запасы моих Q202 тиристоров пришли к концу. Одни попросили сделать им такую же сигнализацию в протечки, другие, ну и закончились. Пришлось искать им замену. Где-то на просторах интернета я нашел такую схему на полевом транзисторе ERF540N. Можно использовать и другие. Схема тоже работает. Например, ERFZ44N или аналогичные. Сам полевой транзистор вот такой. Широко используется, не знаю где, может быть в телевизорах, в блоках питания компьютерных. На Алиэкспрессе стоит тоже, ну, сущие пустяки. Значит, между двух ножек припаиваем мегаомный резистор. Можно так, из двух. Используем такую же вот сирену, как на предыдущих. И для двух батареек кроны вот такие разъемы. Можно использовать разъемы от самих старых севших крон. Тоже вполне годятся. Плюсом этой схемы является то, что датчиками протечки теперь могут быть просто два голых кончика провода. У меня они разведены по 3 местам. Это туалет, ванная и кухня. А также можно под батареи вывести. То есть это не критично. Просто витую пару кидаете, два кончика выводите в местах возможного скопления воды. И все это работает. Также эту схему можно использовать как датчик уровня воды. Я собрал всю схему в такой коробочке. Ну, это для демонстрации. Нет, схема-то сама здесь находится, она у меня и работает в этой коробочке. А вот для демонстрации работы как датчик уровня воды, значит, я покажу вот так. Значит, стакан. Наливаем в него. Да, кстати, схема очень чувствительная. Можно даже просто замыкать пальцами, и она работает. То есть работает практически от любого прикосновения, от любого сопротивления. Ну и от воды, естественно, тоже. Часов. Значит, собрал это все с помощью клемников. Называется фирмы Вага. Так, внутри у меня это все выглядит так. Значит, две кроны. И вот сам полевой транзистор вот на болтик прикручен в уголочке. Ну и выведено вот два проводка на эту сиренку. Вот и все.
Рекомендую. Подписывайтесь. До свидания.